Вітаю на часі тема дня і сьогодні у студії перший заступник Кіровоградського міського голови Володимир Канішев. Доброго вечора, пане Володимире. До представників міської влади завжди багато запитань. І, власне, із конкретних проблемних це будинок по вулиці Академіка Корольова, 21. Аварійний будинок. Чи дійшли вже згоди із мешканцями цього будинку? І що взагалі там? Я зразу ізначально хочу сказати, що от з ваших вуз прозвучало аварійний будинок. Будинок не аварійний. Согласно власна класифікація, це дом. которые непридатны для нормальной жизни. Если бы он был аварийный, то бы мы на сегодня не занимались его реконструкцией, ремонтом. Угу. А мы сегодня этой работой занимаемся. И такое вот основание у нас сделать, что дом не аварийный, в связи с тем, что мы проводили благодаря проектному институту нашему городскому, сделано заключение, проведено исследование этого дома, состояние этого дома. И на основании вот этого исследования затем тот же институт Кировоград Агропроект разработал проект, который прошел экспертизу, соответственно, проект по реконструкции этого дома. После того, как у нас был на руках проект, прошедший экспертизу, сессия городского совета выделила определенную сумму денег, которая полностью закрывает, согласно проекту, ту сумму, которая необходима для реконструкции этого дома. Затем был определен подрядчик, который будет выполнять эти работы. Подрядчик определен был не случайно, потому что у этой организации есть соответствующая лицензия, есть оборудование, есть техника соответствующая, есть специалисты. На сегодня, где-то уже порядка двух недель, этот подрядчик работает на доме. Проблем у нас нет ни с финансированием, текущие платежи мы делаем не с подрядчиком. Да, действительно, у нас есть одна определенная проблема. Она связана с тем, что согласно проекту мы работы проводим как на фасаде здания, так и в квартирах. Причем в квартирах мы укрепляем простенки между окнами, меняем окна. В некоторых квартирах меняем канализацию, водопостачание, замену делаем. Ну и некоторые в некоторые квартиры строители пока не пускают. К нашей радости, наверное, что таких квартир пока только две, остальные жильцы согласны проводить эти работы ремонтные и в квартирах. Я думаю, что мы решим вопрос с этими двумя квартирами в ближайшее время, ибо строители работают качественно, нормально, а аккуратно. Ну. Наверное, потому что люди боятся действительно, что, ну, представьте, что такое зашли строители, проводят реконструкцию. Люди делали определенные ремонты. Ну, я еще раз говорю, кроме слов благодарности, там, где в тех квартирах, где строители уже отработали, кроме слов благодарности, пока мы не слышали ничего. И я еще раз говорю, в ущерб даже времени строители работают не спеша, аккуратно, чтобы действительно все было качественно и нормально, чтобы были удовлетворены жители. Но задачу перед подрядчиком конкретную поставили. В течение летних месяцев он должен закончить ремонт этого дома. Но на данный момент пока я проблем не вижу никаких. Одне з гучних останніх питань це також реформа власне транспортна. Скажіть, будь ласка, що з нею на якому вона етапі було багато скарг про те, що не завжди жителі конкретного мікрорайону можуть добратися туди, куди їм треба? Чи ви врахували усі скарги, чи реформували, чи скоригували реформу так, аби ці ж скарги були враховані? Ну я дивлюся, ви вибрали самих таких за останнє час два резонансних. момент – это ремонт дома, и Академика Королева 21 и реформа, транспортная реформа. Ну, о задачах транспортной реформы, о тех задачах, которые мы поставили перед реформой транспортной, мы неоднократно говорили, в том числе и в вашей студии. Говорить сегодня о том, что удалась реформа или не удалась, рано. Ибо прошел только первый этап реформы, и мы тоже об этом говорили. Мы провели конкурс, на первом этапе определили победителей, ну и частично прошла реорганизация некоторых маршрутов. Поэтому я говорю, еще рано делать выводы. И учитывая, что мы действительно, я в этой студии говорил, и перед другими СМИ, и выступал перед людьми, и говорил, и объяснял, что мы, в принципе, очень ответственно подходим к реформе транспортной, потому что понимаем, что она касается каждого нашего кировоградца. И Та реформа, которую мы изначально предложили нашим жителям города, это не дома. И мы говорили, что мы будем над ней работать, будет она изменяться, мы будем учитывать те предложения, которые поступят от наших жителей. И такие действительно предложения были. Некоторые считают, что там это в основном 100% люди были недовольны. Но я должен сказать, из тех, вот, особенно первые три недели, э поступило порядка 150 обращений в разной формы через горячую линию через нашу линию горячую из полкома и через э, с, э, средства массовой информации и непосредственно люди обращались с коллективными там, письмами обращениями я хочу сказать что вот именно формат этих обращений писем был не такой не кричащий а именно конкретные люди предложения давали мы эти предложения многие учли э, в дальнейшем в нашей работе в частности после того, как была предложена та форма транспортной мрежи, мы после этого уже внесли изменения. 103-й маршрут работает сегодня на линии, мы его оставили по просьбе жителей Балашовки. Мы изменения внесли в 21-й маршрут, мы изменения внесли в 126-й маршрут, потому что как раз очень много было жалоб и предложений от жителей улицы Родимцева, чтобы автобус 26 маршрутное такси ходил не по улице Гоголя, а по улице Шевченко. Мы эти изменения внесли. Э, те пропозиции, на наше мнение, которые действительно ну, не заслуживали внимания, мы действительно их не рассматривали, изменения не внесли. Но тем не менее процесс еще идет, и мы на ближайшем исполкоме рассмотрим дальнейшие наши изменения, какие мы Планируем внести в транспортную мережу, и после этого проведем второй этап второй конкурс на втором этапе. Потому что часть маршрутов уже прошли у нас через конкурс, а часть маршрутов не прошли через конкурс. Я хочу сказать, что вот первый вывод, какой мы можем сделать сейчас, то что вот те перевозчики, которые прошли, уже Через конкурс первого этапа у них совсем другое отношение сегодня к перевозению пассажиров и к организации перевозок пассажиров. И у нас меньше с ними стало проблем, потому что они действительно чувствуют ответственность. У них заключены конкретные договоры с конкретными пунктами, позициями. И если они будут нарушать эти пункты, эти позиции, естественно, они могут эти маршруты потерять. И второе: то, что вот сегодня мы действительно как положительное можем сказать, это Частично мы разгрузили центральную часть города. Порядка 90 автомобилей маршрутных такси мы убрали с улицы Перспективной. И мы считаем, что сегодня по автобусам большой вместимости мы находимся в процессе еще наработки. Ходят, значит, сотые, 101 150 маршруты. Организовать эту работу Без боїв сложно получается некоторое наложение маршруту на маршрут. Ну, сейчас ми з допомогою системи GPS, яка працює по цьому автопредприяті, ми систему відложим. Ми хочемо, щоб действительно у нас інтервал між тими трьома маршрутами чітко був 6-7 хвилин. Власне запитання по GPS навігатору У нас менше хвилини до закінчення ефіру пропонувалося, що всі маршрутні таксі та всі автобуси матимуть ось такі навігатори. На якому етапі сьогодні цей процес? Ну, наше автобусное транспортное предприятие, оно раньше имело систему GPS на своих автобусах. И к нашему конкурсу, в принципе, к нашему организации МРЖ это не имело отношения. Они раньше начали над этим вопросом работать и занимались вот таким образом самоорганизацией. Согласно нашего проекта, мы записали в условия договора, вот с теми перевозчиками, которые уже прошли конкурс, что обязательно условия, они за свои средства приобретут систему GPS и подключатся к единой нашей диспетчеризации. Это будет проведено тогда, когда закончится второй этап, и все мы конкурсы проведем, и все договора у нас будут заключены по всем маршрутам. Тогда будет объявлен конкурс, на определим победителя, кто Будеть внідряти систему GPS на перевозчиках, на машинах перевозчиків. Ну, я думаю, що це буде октябрь, ноябрь місяць. Дякую. А, я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у темі дня був перший заступник Кіровоградського міського голови Володимир Канішев. У студії працювала Яна Пісрєва на каналі Кіровоград. Цікавіше. Залишайтеся з нами.